Вы смотрите «Актуальное интервью», в студии Надежда Саханская. Здравствуйте. В Якутии началась сенокосная страда. От наличия в хозяйствах качественных кормов в необходимом количестве зависит то, с какими результатами сработает отрасль животноводства, сколько будет получено молока и мяса. О ходе кормозаготовки и итогах посевных работ мы сегодня поговорим с руководителем Департамента развития растениеводства, отраслей земледелия и мелиорации Минсельхоза и продовольственной политики Республики Саха Вячеславом Гаврилиевым. Вячеслав Владимирович, здравствуйте. Здравствуйте. Расскажите, как завершилась посевная кампания? Посевная кампания завершилась успешно. Поставленные задачи по посеву овощей, картофеля выполнены. 95% выполнены посевы по зерновым культурам. И кормовые культуры мы практически 100% завершим уже в августе месяце. И кроме того, в обработке еще добавляются чистые пары. На данный момент 7 тысяч чистых паров уже поднято хозяйствами. В итоге уже порядка 58 тысяч гектаров должно быть в этом году в обработке, что отвечает целям, которые перед Минсельхозом поставлены главой республики Айсеном Николаевым по указу 269. До 30 года мы должны посевы увеличить до 70 тысяч гектаров. Это довольно серьезные планы. А напомните, пожалуйста, в каких районах была посевная кампания, кто больше всего, так сказать, приложил усилий? Это крупные районы, где высевают в основном много площадей кормовых культур, зерновых. Это такие районы, как Амгинский, Хангаласский, Усалданский, Мегино-Кангаласский. По городу Якутск тоже есть хозяйства крупные, которые возделывают кормовые и зерновые культуры. И, конечно, большая часть овощей и картофеля тоже в Якутске. Кроме этого, посевные работы во всех Вилюйской группе улусов, центральных и заречных. Еще производством кормов еще года 4-3 назад уже начали еще и в северных районах, в таком районе, как Верхоянский, там тоже кормовые культуры начали высевать однолетний овес на корма. Давайте поговорим и о материально-технической базе. Было обновление в этом году? Обновление идет по нескольким мероприятиям государственной поддержки. Это, во-первых, конечно, подпрограмма кормопроизводства. В прошлом году из госбюджета было выделено 175 миллионов, в текущем году 100 миллионов. И консолидированные там добавляются бюджеты муниципальных районов. И в итоге порядка 300 миллионов ежегодно вкладывается в производство кормов. Это приобретается техника в основном. В некоторых районах доходит до 80%. Общий бюджет идет на приобретение сельскохозяйственной техники. Это тракторов, сенажного оборудования. И кроме этого еще продолжается государственная поддержка приобретения техники в лизинг. Из Росагролизинга много техники приобретено. Кроме этого есть поддержка коневодческих хозяйств, которые разводят лошадей табунным способом. Для этих хозяйств также приобретаются трактора типа МТЗ-82. И кроме этого еще есть поддержка агростартап, семейные фермера. И в рамках этих мероприятий также приобретается техника, которая потом используется для весенне-полевых и кормозаготовительных уборочных работ. Давайте тогда поговорим о кормозаготовке. Какой объем кормов в этом году запланировано вообще собрать? Начну с того, что сочные корма мы должны увеличивать. И для того, чтобы заготавливать сочные корма, вовремя были посеяны кормовые культуры. Это кроме 13 тысяч многолетних посевов прошлых лет, в текущем году однолетние травы еще засеяли, которые впоследствии будут использованы под урожай силоса и сенажа. Силоса мы по республике планируем заготовить
24 тысячи тонн, сенажа это 13 тысяч тонн. И кроме этого естественный травостой будет заготавливаться, это больше 434 тысяч тонн сена. Ну, уже районами сделан прогноз, но ввиду того, что были обильные дожди, и пришлось хозяйствам и муниципалитетам провести корректировку планов, и до 400 тысяч тонн мы планируем заготовить уже на местах. А вот была же такая практика, когда тоже не успевали достаточный объем кормов заготовить, то закупали из соседних регионов, по-моему, из Амурской области. Ну, это было в 2021 году. Тогда стояла обильная засуха повсеместно, по всем районам, и пришлось завозить корма из других регионов. Но эту практику мы смогли осилить, ну, устранить путем заготовки сена мобильными бригадами на отдаленных участках внутри республики. Но таким образом в прошлом году мы мобильными бригадами на отдаленных участках, это участки, которые находятся за пределами населенных пунктов, ну, более 60-40 километров, заготовили 36 тысяч тонн. Вот те прогнозы, которые я вот сказал, да, вот 92%, это 400 тысяч тонн на местах будут заготавливаться. И чтобы обеспечить устойчивую зимовку у скота и лошадей, муниципалитеты, Минсельхоз организуют мобильные бригады, они будут заготавливать это недостающий объем сена на отдаленных участках. И таким образом мы сможем выполнить поставленные планы. А вот если мы говорим о трудностях, с которыми сталкиваются те, кто занимаются сенозаготовкой, каких-то, может быть, студентов, стройотряды отправляют? Вот, просто вы упомянули мобильные бригады. Ну, мобильные бригады — это не только стройотряды, это работники, которые задействованы на сенозаготовку, которые специально на местах организуют и отправляют на вот эти отдаленные участки. Ну, не только студенты, но и да, местные жители, которые сейчас находятся в отпусках, и у них это считается дополнительным заработком. Давайте поговорим еще и о районах, которые пострадали от паводка. Там тоже довольно непростая ситуация сложилась. А вот как им быть в таком положении? Как там проходит сенозаготовка? Ну, чтобы наша республика большая и проблемы ежегодно разные. В прошлом году мы столкнулись с засухой. В текущем году в центральных и заречных районах ситуация более-менее стабильная, но все равно появляются такие очаги, где возникают вот затруднения, да, как вы говорите, наводнения, засуха или вот саранча иногда вот нас мешает нам заготовить корма, да, и чтобы устранять все вот эти факторы, и правительством республики сформирован механизм, ну, все хозяйства, все улусы, которые занимаются заготовкой кормов, они прекрасно знают, что работает 190-е постановление, посредством которого муниципалитеты заявляются в Минсельхоз, и Минсельхоз оперативный штаб рассматривает эти заявки и организует мобильные бригады, и для этого направляются в муниципалитеты иные межбюджетные трансферты. Таким образом, на заготовку в прошлом году 36 тысяч тонн сена было с республики направлено 58 миллионов рублей. На эти средства смогли заготовить вот это сено. И в текущем году механизм такой же остается. Муниципалитеты на местах уже рассчитывают, сколько они смогут заготовить на местах. И то сено, которое им необходимо выходить на дальние расстояния и там же заготавливать, они могут заготавливать сено не только внутри своего района, но и на близлежащие районы. И вот это все расчеты направляются в Минсельхоз, и оперативный штаб рассматривает и принимает решение
по этим заявкам. Ну, и вот еще один вопрос такой. Учитывая, что там все пострадало от воды, ведь сено и прочий корман нужно будет каким-то образом просушить. Как вот организован такой процесс? Ну, в этих районах, да, в северных районах, у них традиционно идет заготовка сена в условиях обильной увлажненности, потому что, ну, они люди опытные, смогут там заготовить сено. Ну, в таких условиях они все время заготавливают сено. Но, конечно, сейчас идет подсчет ущерба. Оценка ущерба основывается на актах, которые составляются на местах. Там идет работа по документации, по фотофиксации. И вот на основании вот этих всех свидетельств, да, вот, расчетов принимается решение. Возможно ли будет это возмещение ущерба или возмещение тех затрат, которые им придется, ну, которые касаются в том числе с приобретением, с доставкой сена. Ну, вот это будет рассмотрено, но по итогам вот оценка ущерба. Ну что ж, становится более-менее понятно. Большое спасибо вам, Вячеслав Владимирович, что пришли к нам сегодня, поделились такой важной, полезной информацией. Приходите к нам еще. Напомню, вы смотрели актуальное интервью. До встречи в эфире.